Светлогорск. Очень интересный город. Конечно, здесь очень дорогое жилье. Вот. По сравнению с Зеленоградском, конечно, зеленоградские цены демократичные. Сейчас идем на водонапорную башню. Посмотрим. Домики здесь очень красивые. О, здесь есть вот магазин Марципан. Наверное, там мы сегодня уже в Зеленоградске купили марципан. Сейчас сюда еще зайдем, посмотрим. Кафешки тут разные. Заходим в магазин. Я не поняла, марципан где? А, вон там. Стас, не ходи туда. Несмотря на то, что он молочный шоколад, он не сладкий. Да. Это марципан с... Его у нас очень... А это действительно шоколад. Марципан с кусочками сливочек. Шоколад весовой. Шоколад светлый, и внутри марципана какао тертое. А есть еще кусочками апельсинчик. Ой, сыр. Сыр. Марципан, в принципе, считается... Весовой шоколад. Шли мы к водонапорной башне. Вот такая тут красота. Вот такая она огромная. Да. А вот у меня тоже Шириной. И, в общем, может быть, там тоже есть смотровая площадка наверху? Да? Есть там смотровая? органный зал. Ой, органный зал здесь. Смотровая площадка, наверное, тоже есть наверху. Ну что-то она как-то заброшена. Идем к озеру в Светлогорске. Спускаемся вот вниз. Тут то в горку, то с горки. Не знаю, как мы будем подниматься наверх. Сейчас буду показывать вам очень красивое озеро. Называется озеро Тихое. Подошли мы к озеру. Тихое. Уточки плавают. Действительно очень тихо. Здесь красиво. Там вдалеке какой-то городок. Чуть не видно. Вот. Приблизить. Детский городок. Здесь есть променад, велосипедная дорожка. Можно погулять потом дальше в лесу. Ну, а мы будем двигаться к железнодорожному вокзалу и к морюшку. Балтийский берег Светлогорска. Бескрайнее небо. Ветерина страшный, мы очень замерзли, но вид необыкновенно красивый. Кстати, вот там дальше делают променад, в общем, там работает экскаватор. Но вид просто обалденный. Берег песчаный, песок белый-белый. Вот такой огромный берег. Вид просто шикарный. Не знаю, как летом, но в апреле, если бы ветра не было, было бы еще лучше здесь. И чаек очень много. Очень красиво. И песок просто необыкновенно белый. Не знаю, что слышно, не слышно, то, что я говорю. Ветер еще очень сильный, волны.